Из глубины вас звал тебя, Господи. Из тьмы скорби мира сего к тебе спаси взываю. Господи, Господи, услышь вопль мой. Внемли глаз умоления моего на тебя единого уповаю. Не воздай мне по беззакониям моим и прости грех неведения моего. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй. Отвергни меня от лица Твоего и Духа Твоего Святаго, не отними от меня. Господи, Господи, прости дерзновение мое, ибо в пустыню сокровенную ныне вступаю, к престолу истины Твоей приношу воздыхание мое, и слова псалмопевца Твоего повторяю в сердце моем. Как сказано, кто обитает, Господи, в жилище Твое? Смеет вселиться во святую гору Твою. Надо уповает на Тебя знающий имя Твое, как сказано, закроешь в тайне лица Твоего от мятежа человеческого. Господи, дай разумение сердцу моему, очищай греха блуждающему от рождения своего, и возвыси дух мой многогрешный к пониманию истин Твоего.